Милая Валя, позволь мне стать твоим спутником жизни. До встречи с тобой я не верил в настоящую любовь. И только когда встретил тебя, понял, что ты за человек рядом. Я понял, что вот оно то самое чувство, которое я больше ни на что не готов променять. Я никогда такого чувства прежде не испытывал. И хочу каждый день проживать все снова и снова. Оно меня вдохновляет. Оно меня двигает вперед и заставляет совершать в этой жизни новые этапы, подниматься на ступеньку вперед. Я клянусь, что я буду тебе самым верным спутником в твоей жизни и сделаю все возможное и невозможное, чтобы ты со мной была счастлива и каждый миг, проведенный со мной, был лучшим в твоей жизни. Мой любимый, мой лучший друг, моя поддержка и опора. Несколько лет назад мы встретились, и столько всего с нами было за эти 3 года. Ты ни на секунду уже не переставал меня окрылять. Я очень волнуюсь, и я хочу сказать, что только с тобой, Жень, я чувствую себя счастливой. И с тобой мне спокойно. Ты мой дом и уют. Ты — это когда я просыпаюсь и вижу тебя, порой ты уже смотришь на меня. Ты — это скучать весь день и ждать нашей встречи вечером дома. Ты — это самые душевные дни дома и самые незабываемые поездки. Ты — это романтика и правда, это праздник каждый день. Сейчас, выходя за тебя замуж, я чувствую бурю эмоций внутри себя, но это самое легкое решение в моей жизни. Жень, я клянусь любить тебя, оберегать тебя, несмотря ни на что, под солнечным небом и под проливным дождем. Я люблю тебя, Жень, навсегда.
Feliz poeta e o ex-fome.